расслаблять и ничего состояния то есть непосредственно в традиции хатха-йоги то есть гимнастики йога. все внимание уделяется исключительно построению поз вот этой вот всяческой внешней формы, красивым жестом а в чем ценность вот такого подхода это один сплошной комплимент вы сможете легко не прибегая к насилию над собой, охотно и с удовольствием по утрам проделывать эту штуку. И это каждый раз будет комплимент. Я занимаюсь йогой, у меня получается, мне нравится. Она легкая, она не вызывает глубоких психических трансформаций. В качестве эффекта вы становитесь светлее и мягче. когда вы делаете это регулярно, то вы дисциплинируетесь, жизнь становится ну, как-то упорядоченнее, чище, меньше лишнего. Вот это все эффекты, и это для начала очень хорошо. А сам я ну, в чистом виде вот этого не проделывал, поскольку я и начал с другого, и вообще я маньяк, мне надо сразу все увеличить, это уже поздно. Но вам вот пока не поздно, начинайте последовательно, это будет хорошо. И вот когда такую простую штучку поделаете и с удовольствием, там убедитесь, чего доброго втянетесь. И понадобится больше. Рекомендуется выполнять практику, обратившись лицом на восток. И если вы не видите солнце непосредственно, хорошо бы про него думать, потому что вы его приветствуете. Ну, это постоянно создает какой-то настрой, успокаивает и направляет ум. Значит, манера может быть вот такой. yeah awesome. отдохнуть. Например, по в положении на спине, в правильно построенной шавасане, законные 10 минут отдыха, это обязательно. Ну вот по, по этой технике, по первой. Начинают вылетать изобительные суставы, там нет ничего на укрепление, нет расколток, ничего нет для плечевого пояса. То есть все про вот состояние проводки. между ступнями, промежуток шириной ступни, внешняя поверхность ступней стоит параллельно, то есть носочки чуть-чуть, получается, внутрь. Винтом сводится, напрягаются бедра, ягодицы подбираются, выпрямляется поясница, чуть подраскрывается грудь. Отбалансировали шею, расслабили, отпустили челюсти работу в сердечный центр. Приветствие, мы начинаем с приветствия. Просто тело. Пару шумных вдохов. примите его. Не стройте какое-то особенное, найдите, как я себя чувствую. Само чувство наполненности жизни. И вдох, собирающий жест приветственной груди. Вы собрали то, чем вы дышите Внимание в ладонях, чувствуете связь ладони, центр груди. Как будто держите в ладонях нечто сокровенное относящаяся к сердцу. Вы приветствуете Божественное в себе. сам комплекс. Приготовили руки. Зачерпывающее движение. Вдох. Вдох. Вытянули. Большие пальцы сцеплены. Спина выпрямилась. Вдох. Можемить спину. Отбалансировать шею. Дышать. Мягко, аккуратно, дыхание не блокировать. Также медленно выходим обратно. Мы вперед построили прямой угол. Руки тянутся далеко вперед, живот вниз, поясница прогибается. массу вперед, передняя поверхность бедер расслаблена, живот мягкий. Вложились дыханием в поток. Вперед-вниз. Обвисли. Ноги прямые, шея расслаблена, живот мягкий. Никуда не тянемся, просто повисли, разгрузились. Ноги на не в плеч. живот мягкий вторая фаза встали на пальцы жесткими пазушечками вытянули строечку от левой пятки до макушки живот мягкий грудь массу локтям, сбросили напряжение, повернули опору на руки, восстановили опору на ноги, коротко ярко прогнулись. на пальцах растянулись, освободили дыхание. So растянули ладони, вдох оттолкнулись, прогиб. А в горку. Потянулись. Поставили. Просили дыхание. Впираясь в колено поднялись, правое боли вертикально, просели вниз, левый носок чуть под себя. Разгрузились, обвисли. горку. Потянуться, поставить, сбросить левая нога шаг. решили отбалансировать, и вот к ступням руками обвисли ноги прямые передняя поверхность бедер расслаблена масса чуть вперед руки тяжелые голова висит живот мягкий присели под движение движением report. колени назад ступни на удобном промежутке расстояния руки положили перед собой отбалансировались так чтобы не напрягать ступни разгрузили дыхание свободно от места. разгружайте дыхание и расслабляйте все что можете расслабить назад. Находим опору в ладони, встаем на носочки. Включаются кисти, пальцы, плечевой пояс. приподнимаемся поднимаемся дальше, дальше и чуть отрываем ступни от земли. Присаживаемся обратно. получили состояние расширения, мягкое простое. сверху. Скрутили. несколько мгновений, насколько возможно расслабиться, отпустить дыхание. Ноги в коленях выпрямились. При необходимости немножко свести, чтобы можно было полностью растечься по полу всем телом. На несколько мгновений полностью расслабились. И здесь, если вы уже выполнили несколько повторов, то вот в такой позе здесь можно отдыхать. Можно, а нужно. А если вы собираетесь выполнить еще повтор, то тогда